Это другая серия G. G идет с закрытым защитом, еще с обменным сторон, еще даже с отдельным шкафом. Здесь понятно, в принципе, электронные элементы. Мышка, клавиатура и монитор. Вот это передняя станина и задняя станина. И это защитный кабинет. Здесь камера. И там сзади кабинетом еще камера. То есть две камеры. Здесь параллельно коробка. Это источник IPG, серия VLS, и это 80 Вт. Страна из Германии.